Hey, do your thing. Fresh out the house. Всем привет, с вами мистер Степашка, и сегодня я вам буду показывать механизм в Майнкрафте камин автоматический. Это мой третий механизм на моем канале. Давайте я вам его сейчас покажу. Так, нажимаем рычаг, и у нас загорается камин. Механизм довольно простый, как и все, которые я делаю. Давайте я вам покажу, как его сделать. Давайте его вырежем. Вот его, собственно, весь механизм. Очень легкий, не знаю. Может быть, тут просто расходный материал, огненные шары, поэтому как бы расходный материал, и вам будет его тяжело делать. Так, давайте сделаем вот такой вот. Ставим так два блока. Дальше тут адский камень. Здесь убираем. Далее ставим. Давай, ставься. Так. Ай, блин. Вот так вот. Поршень. Да, адский камень. Далее вот сюда. Так, вот ставим любые блоки. Теперь сюда ставим раздатчик. Сюда редстоновый факел. Так, вот тут вот редстон проводим. Так, теперь так. Тут ставим. Да, в принципе, это можно закрыть. Мне больше так нравится. Здесь вот так вот просто закроем. Закрываем. Здесь можно поставить железные эти, чтобы, например, тут было 6, и она не сгорела. Что тут еще? Надо поставить, положить в раздатчик огненные шары. Так, лучше убрать, давайте это беру. Закладываем, включаем, и у нас включается камин. Вырубаем, все работает. Собственно, этот механизм очень легкий, как я уже говорил. Я решил вам его показать. Всем пока, с вами был Степашка, мистер Степашка. Подписывайтесь, ставьте лайки, если вам понравился механизм, комментируйте видео. Пока.